Добрый день, дорогие друзья! Приветствую вас на моем канале. Сегодня у нас ярмарка. Город Киев, улица Закревского. Посмотрим, что продают и по какой цене. Двадцать восемь, картошка. О, рыбка есть. Карась восемьдесят пять. Короб сто шестьдесят. Короб сто шестьдесят. Ну, люди есть. На улице погода никакая, туманная. Но с неба хоть ничего не падает. Двадцать восемь картошек. Перец сорок пять. Яблоки 30. Да, да. По, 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 по. Все по 30. Ну, но, да? Руками рзнет. Здесь уже яблочки по 40.

триста пятьдесят, есть? а ребро почем? сто семьдесят ребро ну, цены на месте Ну, два килограмма на пинку. покушать еще. Мясо. то Да ну. гной? не Посмотрим Тоже себя. Там, правда, есть... Цены на соление. Очередь, как всегда, самая большая. Так, почему творог посмотрю?

Зелень еще есть. Здесь говядина. Ой, как черные извините.

супер так что продуктов богато. мандарины королек 65 виноград даже

Сулугуни 250. Сейчас пройдусь, посмотрю и буду уже покупать себе. Сало надо купить, творожку, сулугуни. А ну здесь есть свежие, зеленые 40, красные 65.

погода уже какие-то осадки начались вот рыбка двести 210 самое главное 165. Ох, какой запах так пахнет. Корейская морковочка. Не, морковка по-корейски. О, вот тут черга. Распродажа. 250. Делаем давление Ой, конца и края нет. Иду, иду. Очень длинная. 180 сало Кому как удастся? Кому 200, кому 180, а кто и по 150. Сало ризны на смак. Так, картопля стабильно 28 гривен стоит. Возвращаясь назад. Такой сыр смешной. Они такие нормальные. Девушка, мне цей розовый платочек. Я маю на увазі оця штука. нас наоборот собна. Не

яйца 64 68 72 76 гуливер то с двойным желтком ну все друзья спасибо что были со мной показала вам рассказала про цены буду себе что-то покупать Определилась. А, Покажу вам, что купила Так спешила, думала в час будут свет выключать Но свет будет выключать у нас в 16 часов Ну вот, купила сыр твердый Там, где продают творог Ну, нормальный по 270 гривен. Намного дешевле, это фермерские, дешевле, чем в магазине. Яйца по 60 гривен. В магазине, по-моему, уже подороже. Это молоденьки. Ну и сало вот такое. Это по 100 гривен. На зажарки Нормальная. На 100 гривен пойдет. Так что, друзья... Еще раз спасибо, что были со мной. Встретимся в следующем видео. Пока-пока.